Пробую новинку от Орион, бисквитное пирожное с клубнично-малиновой начинкой. Покупала фикс прайс, стоит 6 рублей. В пачке 12 штук. Что мне нравится, каждое пирожное в индивидуальной упаковке. Это очень удобно, если брать пирожное с собой. Общий вес 300 грамм. Что мне не нравится, так это состав. Здесь и пальмовое масло, и много ешек. В общем, лучше не читать. По вкусу тоже ничего особенного. Похоже на 2 бисквитных блинчика, а между ними воздушное суфле. Честно говоря, Орион Чокопай печенье мне нравится гораздо больше. На один раз попробовать интересно, но второй раз я такое вряд ли куплю. Пишите в комментариях, а вы